Есть такие ночи в трясине, когда сама тишина становится тяжелой, липкой, как вековая гниль, и кажется, что воздух вокруг палатки густеет от чужого невидимого дыхания, проникающего сквозь брезент прямо в грудь, оседая на легких. Это не просто мороз, что щиплет кожу на щеках, а всепроникающий, костный холод, который несет в себе не только сырость и стылость болота, но и что-то гораздо более древнее, что-то, что оседает прямо в самые глубокие уголки души, словно ржавчина на старом забытом металле. В такие моменты запах сырой земли смешивается с привкусом гнили и странным металлическим оттенком, который я называю запахом вечности, потому что он пахнет временем, стоящим неподвижно, застывшим в этой бездонной трясине. Именно в такие ночи, когда туман становится плотнее молока, а шепот ветра сквозь камыши звучит почти как чье-то дыхание у самого уха, случается то, что я запретил себе проверять. Вы ведь слышали стук в окно, когда за ним никого не должно быть? Или скрип по брезенту, будто кто-то проводит по нему ногтями, медленно, с тягучим скрежетом? Я слышал, и не раз. И с тех самых пор, после одной особенно промозглой ночи, выкованной в промозглом сердце этой вечной трясины, я установил для себя нерушимое правило: никогда, ни при каких обстоятельствах не смотреть наружу до самого рассвета, если что-то стучит в окно палатки. Это не трусость, поверьте мне. После многих лет, проведенных здесь, вдали от цивилизации, страх притупляется, уступая место совершенно иному чувству. Это знание. Знание, что некоторые тайны лучше оставить нераскрытыми до тех пор, пока первый луч солнца не прорежет пелену мрака, обнажая лишь то, что можно понять и принять. В той глуши, куда я забрался, цивилизация оставалась сотнями, если не тысячами километров позади. Ни души, ни одного огонька, кроме пламени моей керосиновой лампы, ни единой рукотворной тропы. Только я, да ворох моей аппаратуры, что казалось такой хрупкой на фоне этого древнего, безмолвного царства. Болото жило своей жизнью, и я был там лишь непрошенным гостем, едва заметной песчинкой, что могла в любой момент раствориться в его утробе. Туман не просто опустился с наступлением сумерек. Он приполз, как гигантский влажный зверь, тяжело дышащий и медлительный, обволакивая собой все вокруг. Он обнимал палатку, словно пытаясь поглотить ее, сделать частью себя. Деревья, что обычно стояли стражами на горизонте, теперь превратились в призрачные, костлявые пальцы, скребущие воздух, почти касающиеся купола моей временной обители. Их силуэты мерцали за тонкой тканью, казались живыми, готовыми протянуть ко мне свои сухие, скрюченные фаланги. Вода в пойме не отражала звезд. Она была черным зеркалом, в котором тонула всякая надежда, лишь бездонная, непроглядная чернота. Поверхность ее, казалось, поглощала свет, превращая его в нечто невообразимо плотное, тяжелое, холодное. И каждый звук здесь, в этой утробной тишине, был усилен, словно кто-то приложил огромное ухо к земле. Стоны болотных лягушек звучали как предсмертные хрипы, а шелест сухого тростника у самого края воды не просто шум ветра, а будто кто-то осторожно, почти бесшумно пробирался сквозь завесу тумана, направляясь прямо к моему островку. Запах. Его не забыть. Густая смесь гнили, что проникала в каждую пору, сладковатой сырости, обволакивающей легкие, приправленная едким минеральным привкусом ржавчины, что пропитывало воздух, словно дыхание самой вечности. Он въедался в одежду, в кожу, в мысли, становясь частью тебя самого. Я всегда спал чутко, как и полагается человеку, который годами скитается по таким местам. Малейший шорох мог вырвать меня из забытья. Но той ночью, еще до того, как началось это, в самой атмосфере витало нечто иное. Не просто холод, не просто сырость. Это было предчувствие, густое, как болотная жижа, тяжелое, как тысяча невысказанных слов. Трясина затаила дыхание, и вместе с ней, кажется, затаил дыхание и я, ожидая. Чего-то, что еще не проявилось, но уже неотвратимо маячило на краю сознания. Словно сам воздух вокруг меня стал плотнее, насытившись невидимой угрозой. Я помню, как замер тогда. Воздух в палатке стал густым, тяжелым, словно сам туман просочился сквозь ткань, чтобы прижать меня к земле.
И вот тогда оно началось. Сначала тихий влажный стук, глухой. Не ветка, нет. Ветка скрипит, царапает. А это было мягкое, но с отчетливым весом. Ритмичное, как будто что-то большое, податливое, но твердое внутри, прикасалось к прорезиненному окну палатки. Раз. Потом снова. Раз. Раз. Мое сердце, оно словно начало отсчитывать этот ритм вместе с ним. Каждый удар отдавал по ребрам, по вискам. Стук становился громче, требовательнее, как будто нечто там, снаружи, знало, что я внутри, что я слышу, и ждало моей реакции, моего внимания. Первобытный ужас, он тянул меня к этому окну, к этой тонкой грани между мной и неизведанным. Он кричал в моей голове: «Посмотри, узнай, что там?» Но старое знание, то, что впиталось в меня за годы скитаний по трясине, оно держало крепче стальных цепей. Оно шептало: «Не смей, не смотри». Болото не прощает любопытства, когда оно зовет тебя так. Я сжал спальник до побелевших костяшек. Суставы хрустнули, как сухие ветки под ногами. Дыхание мое стало неровным, прерывистым, и я чувствовал, как холод не от болота, а от чего-то внутри поднимается по спине, ледяными пальцами сжимая горло. И тогда наступила тишина. Такая абсолютная, что я услышал, как бьется мое собственное сердце. Глухие, частые удары. Каждое сокращение гулко отдавалось в ушах, словно барабан, натянутый на кожу моей собственной души, бьющий тревогу. Я ждал. Минута, две, вечность. А потом снова. Стук возобновился, но теперь он был быстрее, отчаяние. Не просто стук, а какая-то судорожная, влажная дробь, словно сотня мокрых пальцев разом пыталась прорваться сквозь тонкую завесу. Палатка дрожала от этих прикосновений. Я чувствовал это дрожание всем телом, каждой клеткой. Это был уже не призыв, это было требование. И вот, наконец, все стихло, словно оно разом устало, или потеряло интерес, или добилось своего. Я лежал, не двигаясь, слушая только шум крови в ушах, и медленно, очень медленно ощутил, как напряжение отступает, оставляя после себя лишь жгучую, липкую пустоту. Но оно оставило кое-что еще на прорезиненной ткани окна. Тягучий, почти студенистый след. Темный, непрозрачный, с неровными краями, словно клякса. И тогда запах. Он ударил в ноздри густой волной, вытесняя остатки кислорода. Сладковато-гнилостный, как забродившее мясо, давно позабытое под солнцем, смешанное с запахом сырой ржавчины и той вечной, тяжелой болотной тины, что въедается в поры земли и дерева. Запах смерти и чего-то, что никак не желает умирать. Я прикоснулся. Сквозь ткань. Пальцы мои, они ощутили пронизывающий холод. Не тот холод, что несет ночная трясина, нет. Этот был иным. Он проникал в кости, в самую глубь. Холод от чего-то живого и мертвого в один и тот же миг. Мое дыхание стало прерывистым. Я задохнулся, отдернул руку. Не смотреть. Ни в коем случае. Не смотреть. Это было единственное, что имело значение. Остаться живым. Не смотреть. Я не смотрел. Ночь тогда не просто тянулась, она расползалась, липкая, как трясина, бесшумная, как холодный туман, что обволакивал палатку снаружи. Я не спал, конечно. Вжался в свой спальник, словно в последнюю крепость, и каждое биение сердца отдавалось глухим стуком в висках, отсчитывая не секунды, а эпохи. За тонкой тканью палатки, казалось, дышала сама вечность, тяжелая, сырая, полная неслышимых шорохов. Я ждал рассвета с отчаянной, почти животной надеждой, цепляясь за мысль о солнечном свете, как утопающий за соломинку. И вот, когда небо над горизонтом начало нехотя светлеть, сквозь плотную пелену тумана пробились первые нерешительные лучи. Они не разгоняли мрак, нет. Они лишь трансформировали его, превращая до того монолитную серую массу в призрачные танцующие вуали, сквозь которые просвечивало бледное, не обещающее тепла солнце.
Каждое мгновение этот танец казался мне насмешкой, издевательством над моим состоянием. Но свет, даже такой слабый, давал хрупкое разрешение на движение. Я выполз из палатки. Медленно, осторожно, будто боялся спугнуть невидимое, то, что, возможно, еще пряталось в клубящейся дымке. Мои мышцы ныли от напряжения, но я почти не чувствовал этого. Вся кровь, казалось, прилила к глазам, жадно ищущим подтверждения или опровержения ночных кошмаров. И подтверждение нашлось. Сразу же мой взгляд упал на сырую, рыхлую землю прямо у входа, где ночная влага смешалась с остатками гнилой листвы. Там, на этом податливом ложе, зиял отпечаток. Это было нечто ужасное, не поддающееся логике. Ни лапа, ни человеческая стопа. Это было похоже на сплющенную, размазанную кисть, но с фалангами. О, эти фаланги! Неестественно длинные, тонкие, почти паучьи, будто вытянутые под огромным давлением, словно кость отказывалась подчиняться привычной анатомии, растягиваясь до предела. Каждый из этих чудовищных пальцев оставлял глубокую борозду, и их было не 5, как у нас, их было больше. Из каждой впадины этого отпечатка сочилась темная, почти черная слизь, густая, как мазут, и с той же сладко-гнилостной ноткой, что пропитала воздух ночью. Холод от этой субстанции, он был настолько глубоким, что, казалось, замораживал не только сырой грунт, но и сам воздух вокруг, вытягивая из него всякое тепло, проникая прямо в кости. Я чувствовал его сквозь толстую подошву ботинка. След тянулся на несколько шагов, обрываясь, а затем исчезал в тумане, будто его носитель растворился в клубящейся дымке, оставив лишь этот жуткий, немой укор. Рассвет принес свет, но он не принес успокоения, лишь осветил бездну нового, более глубокого страха. Болото. Оно умеет хранить свои тайны, но порой оно оставляет и свои метки. Метки, которые шепчут о том, что есть нечто за гранью нашего понимания. И этот шепот, он навсегда останется со мной. С тех пор я не смотрю. Никогда. Это стало моим нерушимым законом, высеченным в самой плоти. Там, за тонкой тканью палатки, в сырой чернильной ночи, лежит нечто, что не понять ни скальпелем, ни микроскопом. Нечто древнее, как сама гниль, голодное, как вечность, ищущее контакта. Оно тянется сквозь туман, сквозь ледяной холод. Его шепот — это ржавчина, разъедающая разум. Я понял. Возможно, любопытство — это самая коварная ловушка, которую трясина расставляет для тех, кто осмеливается заглянуть слишком глубоко в ее черные, бездонные воды. Оно манит, обещает ответы, но взамен забирает нечто большее, чем просто покой. Болото не прощает любопытства. Оно рвет в клочья тех, кто тянется к его тайнам бездумно. Но оно любит тех, кто умеет слушать. Слушать его тишину, его дыхание и оставаться в тени. Оставаться невидимым для того, что стучит. Ждать рассвета, пока первые бледные лучи не изгонят эту тьму, эту мерзкую потребность в чужом тепле. Именно поэтому я никогда не смотрю. И вам советую того же. Спите спокойно, если сможете. Протокол окончен.